Сейчас читала статью, британские ученые выяснили, что чихание – это маленький оргазм. Вот настолько британским ученым нехер делать. И мало того, они выяснили, что по манере чихания женщины можно определить интенсивность ее оргазмов. И вот это весело. То есть получается, если ваша баба чихает как котенок, типа, то она и кончает так же. Непонятно, то ли кончила, то ли чихнула. Вот такая фигня. Самые везучие бабы, конечно, которые чихают как крокодилы, которые... И там слюна, там сопля повисла на потолке. Вот они везучие. Невезучие бабы, которые чихают, типа, перехотела. Вот не везет им, честно, пожалейте. Но самые, сука, бесячие бабы, которые чихают по 20 раз подряд. Я вчера еду в трамвае, и она реально 20 раз подряд чихает. И я думаю, ты перед кем вы делаешь? Ты перед кондуктором, перед водителем. Передайте проезд. Серьезно, перед кем, блин? Скромнее будьте. Вот и все, вот и все.